Жизнь ее как-то уже сложилась. Она привыкла всегда быть одна. Привыкла, что где-то есть родные, но у них своя жизнь, она им не нужна. И вроде бы все неплохо, и вроде бы все как всегда. Пока в один прекрасный момент она не получила вот это сообщение. Марина Владимировна, доводим до вашего сведения, что ваш брат Игорь Владимирович Васильев скончался. У вас остается племянник Ваня, 5 лет. Других родных нам найти не удалось. Алло?